Викторина. Угадай, какой главный инструмент во время ремонта? Скорее всего, ты не угадал. Первое, что я купил 7 лет назад на объект, это был большой строительный пылесос на 50 литров. Да ладно! Кстати, вот он. 7 лет и до сих пор в строю. Так зачем же он нужен? Убрать пыль перед кладкой блоков, убрать пыль перед штукатуркой, а также во время штрабления под электрику, под сантехнику. Ну и, конечно же, моя любимая малярка. Если не убрать пыль, возможно отслоение штукатурки, отслоение плитки, может начать хрустеть ламинат. Хороший строительный пылесос – признак профессионализма. Подписывайся.